Так, ребятушки, делюсь своим опытом применения вот этого горчичного геля. Реально греет, реально классный, запах у него адекватный, поэтому ноги и взрослым, и детям однозначно будем смазывать при начинающихся признаках простуды, при насморке, когда просто ноги замерзли, перед сном для того, чтобы улучшить сон. Обязательно будем пользоваться. Насчет детской спины не знаю, потому что он прям так греет хорошо. Не жжет, но хорошо греет. Прям дети говорили, что мама, у меня ноги горячие. Насчет взрослой спины однозначно. Если это кашель, то это то, что нужно. Настоящий горчичник.